Ну что он выдает или нет? Да, да, выдает да, чуть-чуть опять <плодисменты> немножко Все. 17 января наши подразделения выезжали для оказания помощи населению. Это в первую очередь было связано с автотранспортом. 29 раз, 16 было в городе Харькове. Все случаи, это было 10 случаев, это легковой автотранспорт, остальные это скорая помощь, как в Харьковской области, так и в городе Харькове. Также оказывалась помощь, вот именно непосредственно врачам для того, чтобы доставить их к месту вызова то есть к больным людям. Это было три случая такое в Харьковской области. Почему? Потому что автомобили скорой помощи не могли самостоятельно добраться к месту вызова. Что касается по городу Харьков, я, как я уже сказал, было 16 выездов. В том числе один был выезд, это лагерь отдыха «Ромашка», где размещены временные переселенцы с территории, где проводится антитеррористическая операция. Это Луганская и Донецкие, Донецкая область. Там беременной женщине понадобилась медицинская помощь. Туда она была вызвана. Но после оказания этой помощи врачи и скорая помощь не смогли самостоятельно выехать с этого лагеря. Была оказана помощь по транспортировке. Была расчищена дорога, в том числе и была транспортирована медицинской, автомобиль медицинской скорой помощи. Данная ситуация в настоящий момент находится под контролем. В том числе и под контролем всех дорожных служб и других коммунальных аварийных служб. Также мне хотелось бы сказать о том, что на постоянном дежурстве и в любой момент могут быть привлечены около 100 человек курсантов нашего национального университета гражданской защиты для оказания помощи по ликвидации последствий происшествий, которые могут произойти, связаны с непогодой.